Всем привет! Давайте сегодня приготовим вкусный дачный салат. В салате прекрасно сочетаются сыр, огурец и морковь. Для этого возьмем огурец, мелко натрем на терке. Возьмем морковь, аналогично натрем на терке. И третий ингредиент, сыр, также натрем на терке. В чашу выложим огурцы, морковь и третий продукт будет сыр. Добавим майонез, все перемешаем. Вот такой вот простой, легкий и очень вкусный дачный салат мы приготовили. Добавим соль по вкусу. Этот салат легко приготовить на даче. Он очень вкусный и полезный. Кому понравился рецепт, ставьте лайк. Подписывайтесь на канал Рецепты на Выбор. Делитесь с друзьями в социальных сетях. Всем пока, до новых встреч!